Саша! Смотри, палубу рвет, блядь. Блять, лебедку сейчас зацепит. Смотрите за ней. Витя, туда и сам не лезь туда. Скажи Саше. Че, зацепил, нет? Нет. Нет, нет, нет.
Он куда собрался? Назад или вперед? Так тогда наоборот за грунт пускай цепляется. Скажи, пусть за грунт цепляет, прямо вот за грунт и подтягивается. А? Он не может сцепиться и за лопату и толкает. Почему не может? Нормально же вот у него получается. Первый раз начал толкать. И же хорошо пошел. Все, и дальше таким же макаром, только за берег уже. Там. Витя, за лебедкой посматривай.
Ой, как хорошо пошел.